Итак, Дарк, машина готова, двигатель закреплен. Так, что за хуйня? У меня стул скрипит. Блядь, у меня стул скрипит. Что за бар, в котором дают скрипучие стулья? Эй, Ред, у меня скрипит стул. А это обязательно? У меня стул скрипит, твою мать. А это обязательно? У меня, сука, стул скрипит.